Привет всем! Сегодня будем производить ремонт стиральной машинки Indesit. Собственно, делать капитально на ней ремонт. Машинка 2006 года. Сейчас вскроем ее, посмотрим, какие там были неисправности, кто в ней ковырялся, что в ней делали. Посмотрим, какие там подшипники. Собственно, произведем ремонт. Также осуществим покраску. Здесь у ней уже есть места коррозии. В общем, после ремонта увидите результат. Сперва надо помыть. Используем вот такой вот профарм. Хорошо отмывает пластик. Собаку в угольной пыли. Когда будем паять, чтобы эта паечка была хорошая. Все, берем ример. Я ничего не размечаю, потому что глаз уже наметанный. Все, разрезали. Выкручиваем. Снимаем наш шкив. Для того, чтобы подкрутить шкив, нам нужен торекс Т40. И нужно постучать легкими движениями молоточка. Сломался торекс. Берем другой. Если не постучать, он вообще фиг открутится, потому что он сидит на резьбовом герметике. Здесь подшипники еще более или менее нормально, поэтому я думаю, он сейчас снимется легко. Это все мы сейчас почистим, заменим подшипники и запаяем бак. Обязательно вот эту кромочку тоже нужно пойти. Обязательно нужно хорошо протирать посадочное место сальника, втулочку, посадочное место подшипников и смотреть, есть ли выработка на втулке, есть ли выработка на посадке подшипника. Ну, здесь нету выработки, потому что здесь даже подшипники не гудели. Хорошо это зачистить, эти места. Будем доставать подшипники. Так вот, специнструмент. Опа, сальничек 305210. Будем выпрессовочкой доставать, дабы не лопнул у нас пластик. Вот так садится.
подшипник, потом внутренний. Для этого нам понадобится такой разводной ключ и ключ на 10. И таким же способом будем запрессовывать, дабы пластик у нас не повыдался. И подшипники достанем. Вот он. Разбираем нашу конструкцию. Подшипник. Подбираем сухарик нужного диаметра. Пошел. Пошел. Надо приложить небольшие, скажем так, усилия. Были у нас некоторые ученики, не могли этого сделать. Ихнего небольшого усилия чуть не хватало. Пришлось с ними распрощаться. Все, достали. Вот у нас подшипник. Теперь таким же способом будем запрессовывать. Только будем запрессовывать сразу два подшипника. И внутренний, и наружный. Ну, видим, как бы след ржавчины уже есть, значит сальник уже начал потихонечку пропускать влагу. Да, вот он уже подзагудел. Хотя так было не слышно, и на отжиме не было слышно. Подшипнички. 204, 205. Подшипники 204, 205. Мы используем такую смазку, это специальная для подшипников смазка. Поэтому ничего страшного, даже если она попадет внутрь подшипника. Слегка смазываем наружную обойму. Берем нашу запрессовочку. Подбираем нужную шайбу по диаметру. И стягиваем их между собой. Теперь, чтобы убедиться, что он точно сел, нужно будет один разочек расступить. Легкий молоток. Все это на месте. Сейчас мы достанем. Тоже на месте. Теперь необходимо растворителем и обезжиривателем убрать смазку и отсюда с посадки сальника, чтобы сальничек не выскочил. Все, теперь сальничек запрессовываем. 352. 10. На сальничек мы немножко наносим силиконом. Во-первых, он силиконом лучше заходит. А во-вторых, сидеть будет плотнее, когда силикон застынет.
Когда на силиконе сальник вот так вот сажаем, прям хорошо чувствуешь глубину посадки сальника, чтобы его не утопить, чтобы он не выпирал. Его можно всегда подкорректировать, если он на силиконе. Все, убеждаемся, что посадка у него четкая, нигде он не выпирает, сидит ровненько по всей плоскости. Затем только будем набивать смазку. Набиваем сальник гидрой, гидро 2, специальная смазка. Набиваем полоску сальника. Тут это фигни там не надо всувать. Здесь специальная вот смазка. Именно для этих целей. Дальше нужно чуть-чуть смазать втулочку. Вот так. Когда мы засовывали, завернула другому сальнику. Теперь можно прикручивать ушки. Все, приступаем к пике. Так, паяльник наш нагрелся. Сейчас мы прихватим в нескольких местах бак. Делаем глубокий пропай. Все, теперь садимся поудобнее и начинаем конкретно паять. Видим, пропайка глубокая получается. Так далее. Конечный результат покажу вам чуть попозже. Итак, заканчиваем паять. Осталось уже вот сантиметров 10. Сейчас я вам уже покажу оконцовочку. И затем покажу наш паянный шов, которого не видно. Прям глубоко туда паяльничек нужно засовывать, но чтобы не насквозь. Надо идти четко по шву, по распилу. Ну, все, теперь заворачиваем одну сторону туда. Прям пластик туда заплывает. Индезиты хорошо появятся. Хороший пластик. Нельзя паяльник держать долго на одном месте, потому что поплывет пластмасса и провалится вовнутрь.
принципе даже не видно места стыка. Наш бак готов. Вот так вот мы его прошли. Запаяли его. Все. Теперь следующий пациент.